И особенно интересно, с какими именно странами Орбан сейчас пытается сделать вот такую антиукраинскую коалицию. Эту тему подробнее будем обсуждать с нашим гостем Богдан Попов, эксперт аналитического центра «Объединенная Украина». Здравствуйте, Богдан. Добрый вечер. Здравствуйте. Ну, как вы уже видели, в принципе, такие вот интересные заявления сейчас с Венгрии звучат касательно того, что Орбан пытается наладить, скажем так, такую себе коалицию антиукраинскую с Словакией и вот с Чехией. Как вы видите, насколько такие есть шансы? Ну и, собственно, конечно же, все они будут делать ради того, чтобы не было финансовой помощи Украине в противостоянии Российской Федерации в этой войне. Ну, пожелаем Орбану в очередной раз поскользнуться на банановой кожуре, потому что вряд ли у него что-то получится в этой ситуации. С Чехией, с Словакией ситуация немного отличается от Венгрии, да даже с Венгрией ситуация не так однозначна в, скажем так, российскую сторону. В Чехии, да, выиграла партия Бабиша, там сейчас переформатирование правительства, все идет к тому, что где-то, возможно, смягчится риторика по поводу Российской Федерации, но, откровенно, если изучать Бабиша, его политику и так далее, то полностью пророссийским его назвать нельзя, он будет балансировать между внутренними интересами и внешними балансами. И на самом деле особой выгоды с тем, чтобы работать с Российской Федерацией, до Чехии нет, поэтому я не рассчитываю на какие-то серьезные шаги в сторону сближения с РФ и на то, что Чехия вообще будет присоединиться к чему-то подобному. Касательно Словакии, я думаю, мы все хорошо прекрасно видели за последние месяца, как сблизилась, скажем так, риторика Фица с риторикой Дональда Трампа. То есть он балансирует тоже в отношениях с Соединенными Штатами Америки, да, он не разрывает свои какие-то немного высказывания в сторону Российской Федерации, он их не прекращает, но все равно были встречи и с представителями украинской власти, и визит премьерки Спириденко в, соответственно, Братиславу, и мы четко видели заявление Фица о том, что все-таки не так все в сторону Российской Федерации и клонится. Плюс мы видели то, что Словакия, соответственно, передала нам пакет помощи, первый за очень долгое время, не так давно, и все идет к тому, что Словакия перестает блокировать инициативы Европейского Союза по поддержке Украины и санкционные инициативы, и все остальное. Это Словакия ситуация тоже потеплела в сторону Евросоюза и Украины, а не наоборот в сторону Российской Федерации, куда их тянет Орбан. Ну и над Орбаном на самом деле висит уже гильотина, можем так сказать, потому что Орбан подходит к выборам, про которые вы только что упоминали, и шансов выиграть на них у него все меньше и меньше, поскольку народ Венгрии понимает, и особенно если говорить про интеллигенцию, а не про население как раз региональное, которое активно его поддерживает, им не так важно, естественно, дешевые энергоносители российские и так далее, как реально проевропейская риторика и проевропейский стабильный курс Венгрии, который поддерживают оппозиционные партии и которые, вероятнее всего, скоро станут не оппозиционными на этих выборах. Поэтому Орбан сейчас балансирует и пытается усидеть на всех возможных стульях для того, чтобы сохранить власть, сохранить электоральную поддержку. И в первую очередь ему тут может помочь Дональд Трамп и американская риторика в его поддержку. И для этого он скоро поедет в Соединенные Штаты. И я тут хочу подчеркнуть, он поедет не обговаривать то, как формировать альянс против Украины, а поедет он обговаривать с Трампом то, как он откажется от российских энергоносителей и как будет закупать американские, потому что Трамп на него в этом плане откровенно поддавливает. Ну, одно дело, да, у Орбана выборы на носу, а вот в Чехии они уже прошли. И да, мы помним, как лидер чешских правых популистов Андрей Бабиш, чья партия выиграла парламентские выборы, заявлял, что Чехия не даст Украине на оружие ни одной кроны. Одно дело страна, а другое дело идти, как говорится, в коалицию с Будапештом и противостоять еще и, в принципе, на уровне Европейского Союза. Зачем это Бабишу, как думаете, и будет ли он такой идти? Предвыборная риторика всех правых популистов в Европе часто пересекается с российскими тезисами, потому что, ну, на самом деле риторика правопопулистская подразумевает в себе антимигрантские движения и так далее. Российская Федерация это активно поддерживает. Ну и проблема в том, что политика – это штука такая, любая партия, любой кандидат, они нуждаются в капитале, который они будут фронтировать, и такие партии, как партия Бабиша и другие правые популисты, они, в принципе, не знают, где взять денег, их поддерживать никто не хочет. И тут появляется Кремль,
который говорит, что за антиукраинскую и евроскептическую риторику вы будете получать от нас полное финансирование и так далее. И, конечно же, они на это все дело соглашаются. И, естественно, они продвигают перед выборами какие-то антиукраинские тезисы, да и будем откровенными, они борются за тот электорат, который против, в принципе, европейского единства, против Евросоюза, против всех политик Евросоюза, против евроинтеграции Украины и так далее. Ну, какие они месседжи могут продвигать для того, чтобы за них проголосовали эти избиратели? Естественно, антиевропейские, антиукраинские, антиколлективистские и так далее, антиглобалистские. Соответственно, эти все месседжи, они сбегаются с риторикой Кремля, плюс Кремль дает здесь деньги, поэтому им очень удобно, очень выгодно. Но, как мы видим, выборы прошли, и после того, как выборы прошли, а вот вопрос, а зачем Бабишу Кремль, когда выборы уже прошли? Поэтому тут тоже, опять же, ситуация далеко не однозначная. Я сомневаюсь, что будет поддержка с чешской стороны вот этой инициативы Орбана. Да и я же еще раз хочу подчеркнуть, что не факт, что Орбан будет долго у власти. Поэтому это все такой воздушный замок, который он строит для того, чтобы выбить какие-то себе более стабильные переговорные позиции с Брюсселем, как и, в принципе, он делает всегда. Давайте я напомню, что Орбан говорит, что все санкции – это ошибка, 19-й пакет санкций – это ошибка, все предыдущие санкционные пакеты – это ошибка, но как-то же Венгрия свое вето с этого сняла, и ну как-то ж все было утверждено, поэтому есть рычаги давления на Орбана и на всех, соответственно, ему подобных через брюссельские дотации, через дипломатическое давление, через энергетический, даже где-то внутренний шантаж. Поэтому все есть, все можно сделать, и европейцы с этим справятся. Богдан, ну вот я даже думаю, что не только, собственно говоря, потенциально возможный новый чешский премьер, но и, собственно говоря, и словацкий премьер навряд ли пойдут на формализацию вот этих вот взаимоотношений с Орбаном. Ну, им-то уж точно тут это, скорее всего, будет неинтересно, поскольку они точно так же, ну вот Словакия, например, да, зависят от бюджета Европейского Союза. Но вот какой момент. Президент Молдовы Майя Санду заявила, что Кишинев сейчас на этапе, с которого должна начаться следующий этап переговоров о вступлении в Европейский Союз. Однако этому препятствует, конечно же, все та же Венгрия. В частности, по словам Санду, процесс переговоров о вступлении Молдовы в ЕС заблокирован из-за вето Венгрии в отношении Украины. Она также добавила, что независимо от того, открыт официальный процесс или нет, страна продолжит работать над реализацией мер. Власти Молдовы нацелены на полное вступление в Евросоюз, отвергая идею ограниченной интеграции без права вето. А на вопрос о том, существует ли предложение по отделению Молдовы от Украины в процессе вступления, Санду заявила, что обе страны должны продвигаться одновременно. Давайте послушаем прямую речь и обсудим нюансы. Нам необходимо адаптировать правовую базу к европейской и одновременно решать насущные проблемы людей, стимулировать экономическое развитие даже в условиях неопределенности, вызванной войной Российской Федерации против Украины. Нам предстоит много работы, но мы полны решимости, и у нас есть поддержка парламента. Это самое главное. Было бы правильно, чтобы обе страны, и Молдова, и Украина, продвигались одновременно, потому что именно это обеспечивает Европейский Союз. Обе страны выполнили свои обязательства, что подтверждено Европейской комиссией. Я очень надеюсь, что в скором времени будет найдено решение, которое позволит обеим странам перейти на следующий этап. Майя Санду, президент Молдовы, в интервью Рок-ФМ. И в этом, в скорейшем вступлении в Европейский Союз, что Украины, что Молдовы, есть заинтересованность большинства государств ЕС. Кстати, есть заинтересованность и той же Словакии, Фица об этом не единожды говорил, подчеркивая, что вступление Украины в европейскую семью выгодно Братиславе. Как вам кажется, а почему вот эту позицию так целенаправленно занимает Орбан? Здесь чего больше? Попытки выторговать себе какие-нибудь плюшки от Брюсселя? Образ мальчиша-плохиша, вот этой вот бабы-яги, которая вечно против? Или, собственно говоря, он зарабатывает, ну, если не напрямую деньги от Кремля, то так или иначе опосредованно, поскольку на него где-нибудь там находится какой-нибудь документ, который не позволяет ему вести себя по-иному. Что думаете по этому поводу? Ну, знаете, наши русские враги часто употребляют такое словосочетание, как «не ту страну назвали Гондурасом». Так вот, с Орбаном в политике это как со страной в этой шутке. Поэтому Орбан тут это комплекс факторов, которые, скажем так, влияют на его политическую позицию. Начнем с денег Кремля. Понятно, это неотменный фактор Орбана. Русские давно купили, он на них по факту работает. Да, где-то ему приходится идти на попятную из-за тех же
рычагов Европейского Союза, такие как давление теми же дотациями и прочие дипломатические пути влияния. Также Орбан понимает, что у Европейского Союза есть способы обхода консенсусного решения, и поэтому, как бы он ни упирался, где бы он ни упирался, в основном он упирается для того, чтобы что-то себе выторговать в переговорах с Брюсселем. То есть в Брюсселе понимают, что режим Орбана — это абсолютная не демократия, и все, что там происходит в Венгрии, это очень плохо, они начинают замораживать ему деньги, краники прикручивать. И Орбан постоянно пытается выторговать, чтобы ему какой-то этот краник назад открутили за то, что он, соответственно, там снимет вето с чего-то. Вопрос Украины также касается Венгрии экономически. Многие венгерские товары, которые производятся в Венгрии, будут замещены украинскими. Этот вопрос касается не только Венгрии. Тут у нас проблема даже с нашими друзьями, союзниками, поляками, потому что мы видели эти фермерские протесты, кстати, не только Польша, а и Румыния. То есть тут есть нюансы экономические, которые надо перетереть и все это решить. Потому что украинская продукция во многом качественнее. Когда она будет стандартизирована под Европу и активно поедет на рынки Европейского Союза без ограничений, многие наши соседи, скажем так, которые тоже аграрные, они могут частично пострадать и потерять экономически. Поэтому здесь надо четко прописать политику сотрудничества, скажем, из этих государств. Все надо детально обговорить, чтобы, скажем так, не нанести вред друг другу, и чтобы наши европейские вот эти друзья-союзники не были против нашей евроинтеграции. Ну, а по Орбану тут главное все-таки это кремлевское влияние, ну и, естественно, борьба за какие-то дотации от Евросоюза, чтобы где-то отступить, и ему вернули какие-то деньги, которые дотационные могут наполнять бюджет Венгрии. Соответственно, тогда Орбан выигрывает электорально, потому что он говорит, вот я там так-то сделал, принес новые деньги нам в бюджет. Соответственно, его партия набирает популярности, а перед выборами это то, что конкретно ему и нужно, чтобы удержаться у власти. Хотя я бы на это не ставил. И вот министр иностранных дел Венгрии Петер Сиярто находится с визитом в Беларуси, где встретился с российским коллегой Сергеем Лавровым на полях Минской международной конференции по евразийской безопасности. Свое выступление на ней Сиярто начал на русском языке, призывая восстановить международное сотрудничество. Глава МИДа Венгрии предположил, что его будут критиковать за участие в этом мероприятии, но он считает, что должен быть здесь, поскольку ситуация с глобальной безопасностью очень плохая. Кроме этого, Сиярто заявила о готовности Будапешта предоставить площадку для так называемых переговоров России и Запада. Глобальная безопасность просто так волнует Венгрию. Почему Венгрия чувствует себя небезопасно, находясь в Европейском Союзе? И перед этим Орбан не раз заявлял, что не хотел бы у границ своих иметь Российскую Федерацию. Мол, Украина должна, как оказывается, быть буферной некой зоной. Как вы оцениваете зависимость Венгрии от Российской Федерации? И к чему этот визит Сиярто в Беларусь? Ну, как странно, что с глобальной безопасностью есть проблема. Виновата ж, наверное, Молдова во всем, которую Сиярто тот же очень не хочет пускать в Европейский Союз. Ну, ситуация, понятно, тут объяснять нечего на самом деле. Тут надо подчеркнуть, что Сиярто поехал туда, и русским он нужен там был, чисто для того, чтобы показать, что вот Венгрия с нами, что кто-то из Европейского Союза приехал, и типа не все против нас. Поэтому русские очередной проплаченный визит, очередной проплаченный пас в эту сторону на самом деле. И Сиярто, наверное, никто давно не напоминал, что советские войска делали в Венгрии во время оккупации и попыток сбросить оккупацию на самом деле российскими войсками в Венгрии. По факту, поэтому его политический жест в сторону Путина, в сторону Кремля и, естественно, все остальные пасы на тему того, что санкции надо снимать, надо вести диалог с Кремлем, надо налаживать отношения и так далее, это продолжение риторики Орбана, абсолютно вот этот хвост или даже шлейф, назовем это так, который за ним тянется, они от этого, к сожалению, отходить не собираются. Но когда они сейчас рассказывают про то, что с ними кто-то должен объединиться для того, чтобы формировать какой-то антиукраинский альянс, и при этом это сравнивают с Вышеградской четверкой, допустим, но я напомню, против чего объединялась Вышеградская четверка. Это против миграционных квот. Это когда говорили эти государства, члены, то есть туда и Польша входила, и Венгрия, что мы не хотим принимать у себя там огромный поток мигрантов из Сирии, из Африки, из Ближнего Востока и так далее. Ну, извините, это проблема национального масштаба. Мы видим, что сейчас с Германией и Францией происходит после того, как они приняли этих мигрантов. Тут они были абсолютно правы все вместе. Они решили, что это вредит их национальной безопасности. Да, они приняли правильное решение. Мы сейчас
можем поехать в Варшаву или поехать в какую-то столицу в Западной Европе, посмотреть, насколько города даже по чистоте базово отличаются, и тут я в пользу Восточной Европы это говорю. Но когда они сравнивают такое важное историческое для этих государств решение с тем, чтобы сформировать какую-то антиукраинскую коалицию, на секундочку, коалицию против страны, которая их защищает, ну, это выглядит по-дурацки, но как мы понимаем, что деньги иногда имеют больше веса, чем здравый смысл в головах таких политиков, как Сиярто, ну и, соответственно, Орбан. Богдан, спасибо огромное, что вы нашли возможность присоединиться сегодня к нашему прямому эфиру. Действительно, поводов поговорить о том, что происходит в Венгрии, будет более чем достаточно. Вот Орбан, например, собрался ехать к Трампу, поскольку он же ведь против и его санкций, которые Соединенные Штаты ввели в отношении Российской Федерации, и пытается, не скрывая, найти какую-нибудь возможность обойти эти санкции. Так что поводов обсудить, что происходит в самом деле, будет у нас более чем достаточно. Поэтому думаю, что прощаемся ненадолго. Итак, Богдан Попов, эксперт аналитического центра «Объединенная Украина», был гостем прямого эфира на телеканале Freedom.